Ну вот, друзья, закончили мы полный демонтаж в этом помещении. Как вы можете видеть, оно стало действительно большое, просторное, ничего не мешает для того, чтобы сделать здесь хороший, но не очень дорогой ремонт. Как вы можете видеть, у нас полностью демонтирована вся штукатурка до кирпича. Мы очистили все отслаивающиеся основания, краску и так далее с бетонных оснований. Убрали весь этот дебилоидный гипсокартон, который был сделан кем-то. Вот. Ну и, соответственно, добрались до труб отопления, которые также были загнуты в напольном покрытии. Вот. Мы это все дело, конечно, переделаем. Вот. Ну и завтра, в принципе, мы уже приступим к установке маяков, сделаем контактный слой для нанесения цементной штукатурки, выставим маяки для наливного пола. Ну и потихоньку весь процесс, так же, как обычно, мы покажем само уже построение этой ванной комнаты. Будет много интересного.